Всем привет, ребята. Вроде бы прошла моя ангина, и все хорошо. Вышла мужу помочь по ремонту на улице, и, видимо, ноги померзли или что, не знаю, вроде бы тепло было одето. То ли воздух, то, что снег выпал холодный. И все, и на следующее утро, получается, меня все расквасило. У меня опять насморк, у меня горло, кашель. Причем невыносимый кашель такой, температуры у меня нет, у меня ломит челюсть. У меня здесь один жевательный зуб последний остался, и он сейчас страшно болит, и как бы не пришлось мне его удалять. Стреляет от зубов в уши сильно очень. Котлетки все хорошо съели. Я очень, знаете, чем довольна, что всем, во-первых, понравилось. Во-вторых, Семена заставить... Ой, я пью кофе, вы простите. Я просто не могу горло. Семена заставить тяжело, ну, чтобы он кушал мясо. Тут он, получается, хоть кушает мясо, пусть в таком виде, но кушает, да. Вот, в ближайшее время сейчас немного, мне еще надо в энергосбыт ехать. И вообще столько дел надо сделать. У меня дети ушли на дистант, ну, на дистанционное учение. Мне надо, пока они дома, успеть там все документы съездить, оформить. А я болею, сейчас же нигде не пускают. То есть чуть какие-то симптомы, тебя уже не пускают в здание. То есть если ты в нос говоришь, тебя уже не пустят. Ну, короче, дурдом, как говорится. Вот, и надо выздороветь. И не могу, знаете, голова болит. Вообще очень сильно болит голова. У меня почему-то поднялось давление. У меня 131/100. Голова кружилась. Ну, всю ночь почти не спала. Вообще. Не могу, знаете, такой себя бабушка прям ощущаю. Старая бабушка, потому что все болит. И ничего не помогает, как говорится. Вот. Вот. И что же я хотела сказать-то? Насчет мяса, вот хочу съездить купить свинину или говядину. У нас кролики еще остались там немного. Ну, если что, это все сниму, конечно. Ну, если Лешка лежать, конечно, не буду. Вот, тоже купить. И муж из кроликов хочет попробовать сделать котлеты. Ну, или фарш что-нибудь приготовить. То есть тоже через мясорубку. То есть наделать котлет, раз Семен не ест мясо так, будем, значит, ему в таком виде подавать, потому что в таком виде он кушает. Может быть, потому что оно мягкое становится, оно же, ну, перемолотое. Вот. Как бы в целом, ну, в целом вот так вот. Сегодня, если что-то еще будет интересное, хотя что, не знаю. Сейчас мне надо прибраться. Не знаю как. И я хочу сегодня приготовить борщ с курицей. Вот. Оставайтесь со мной. Вот варится у меня курочка. Что у нас на улице? На улице у нас снегопад. Посмотрите какой. Дочка выпустила собак погулять. А там лежит морковка маленькая. Ну, выкопанные остатки морковки. Вот они, когда гулять выходят, бегают, кушают морковку эту. Вот видите, морковку берут с грядки и кушают витаминки. Они обулись уже шерсткой, такие пушистые, вообще как мишки. Потеряла морковку в снегу. Ой, дурная. Девочки чистят картошку, помогают мне. Картошка свежая. У нас тут бабушка соседка. Ну, мелкая, да, бабушка соседка отдала. Мы сегодня будем использовать такой борщ. Это у меня сестра готовила, мариновала в банке. Они когда к нам приезжали, она мне его привезла. Ну вот сегодня попробуем ее вкусняшку. И вилок капусты. Алина чистит лук для супа, да, Алина? Ну что, Сёма, нравится тебе? Да. Да? Еще их с хлебом Сёма ест, молодец. Ну, папа. Да, как папа. Костенька, ты уже попробовала суп? Да. Ну как, вкусно получилось? Да.
Может быть, тетя Алена будет нас смотреть, если мало ли так. Увидит, что вы кушаете суп с ее баночкой. Тебе, Сонь, как понравилось? Да? Ты замерзла, они гулять ходили. Сем, ну Сема. Ну вот так вот и все. Тише. Молодец. Всем приятного аппетита. Спасибо. Дайте мне. Там открыть надо. Не. Рассказывай, Сема, что вы делаете тут? Мыло. Откуда это мыло? А мне в школе подарили мыло. Да, нет, Давай, Кристина, покажи нам коробочку. вот 5 капелек. Нет, вот сюда. Камера вот тут. Вот. А, Сема закрылся. Сем, давай ты мешать будешь. Мыло своими руками. Обезьянки. Это в школе им подарили, да? Вот, есть еще Именинникам. вообще свет Летним. Ага. Точно красивый вход? Да. Только мыло же не горячее? Оно заливать через форму. Можно мне еще? Оно не горячее? Сюда. Так ты смотри. Вот сквозь бабочку. Пожалуйста. Там можно добавить блестки. Соня. Форму какую заливаем первую? Дайте Семину. Давай, ты ее держи. Сема, делай формочку. Вот двумя руками вот с этой стороны. Да, вот. Положи ее вот так. Все, держи. Вот здесь. Мне кажется, вы мало. Ну ладно. Там 3-5. Это у Семы будет собственное мыло? Да. Тютелька в тютельку прямо. Обалдеть. Сема, только не переворачивай. Все, Сюда. Все, не шевелите. А куда это надо дальше? Дальше это куда-нибудь надо отнести, чтобы это... Давайте. А что она не стоит, что ли? А-а. Сейчас я тарелку дам. Тарелку. Не знаю. Или надо было глубокую дать. Ай, подожди. Давайте, думайте, в чем Так. можно Давайте поставить. я буду делать. Мне Так кажется, нет. пластилин. А пластилина нету. Есть у меня. Мы нашли место, мы поставили на баночку. Мы на кружку будем Семочка, ставить. давай я это помою. Надо дуть, наверное. Сема сделал мыло, да, Сема? А потом Сема покажет, да, Сем? Нет. Если получится, Сема потом покажет. А?